России и чтобы поднимался наш флаг. Поэтому был я просто счастлив, что в честь моей победы поднимался наш флаг и звучал гимн Российской Федерации. А какая была атмосфера на турнире? Ну вот со стороны других спортсменов, делегаций из каких-то стран, которые, ну скажем, прямо в это же время там их министры спорта голосовали за то, чтобы вообще уничтожить российский спорт и не допускать его до Олимпиады в Париже. При этом параллельно спортсмены из этих стран выступали с нашими ребятами. И какие были вот, ну, атмосфера, да, вот, ну, чувствовалось ли какое-то напряжение или еще что-то такое? Нет, напряжения не чувствовалось, атмосфера была очень хорошая, очень положительная, и сами марокканцы за нас болели, поддерживали, ну и негативной реакции не было. Я считаю, что спорт должен быть вне политики, и что мы, спортсмены, должны быть как одна большая семья. Василий, известный тоже это сейчас обсуждается, что ряд стран хотят бойкотировать чемпионаты мира по боксу, соревнования международные по боксу, там США выступили, Ирландия, еще некоторые федерации. Как на это реагируют наши российские боксеры, что-то об этом говорят? Может быть, у вас есть ну, какие-то слова, потому что очевидно, что это решение не американских боксеров, да, это решение скорее каких-то чиновников, политиков или, ну, не знаю, может быть, каких-то людей, которые не выходят в ринг. Есть ли вам что им сказать? Ну, есть моменты, когда от тебя ничего не зависит. Вот сейчас, что американцы, они против, чтобы мы участвовали. Наше дело, как спортсмены, мы должны тренироваться и боксировать, и побеждать на соревнованиях. А то, что, честно говоря, то, что они там говорят, честно говоря, нас, ну, это не так сильно волнует. И дай бог, чтобы нас пропустили, и не только там боксеров, и других спортсменов, да, чтобы все соревновались под своим флагом и под своим гимном. Еще раз повторяю, что спорт должен быть вне политики. И мы, спортсмены, должны быть как одна большая семья и должны друг друга поддерживать. Василий, ну я знаю, что вы уже прилетели домой, если я не ошибаюсь, ночью, да, вот это, или, ну, или вчера, я могу ошибаться. Но в любом случае, как вас встретили, где вы сейчас находитесь и какие планы вообще теперь ближайшие? Встретили нас очень тепло. Мы прилетели в 12 часов дня во Внуково, и там было очень много народу, была праздничная атмосфера, и мы все радовались, и все были счастливы вчера. Вот, потом я прилетел в Сочи и уже вылетаю в Якутск сегодня вечером домой. Немного надо отдохнуть, ну и готовиться уже к следующим соревнованиям. Да, Василий. Сейчас буквально 3-4 дня отдыха, и все, начинаем уже тренироваться. Еще раз вас поздравляем, гордимся вами и надеемся, что флаг и гимн, флаг будет подниматься, а гимн играть на всех соревнованиях, в которых вы будете участвовать. Поздравляем вас, мы вам гордимся. Еще раз напомню, что это Василий Егоров, один из 12 боксеров, которые на международном турнире в Марокко, наши боксеры одержали 12 побед, и играл гимн, поднимался флаг, и никто слова не сказал, и вот это вот мы ждем во всех видах. Ну а пока наши с флагом и гимном побеждали в Марокко, в Лондоне в очередной раз решали, как именно они будут стараться запретить Россию. Речь о том самом саммите министров спорта Европы, который был полностью посвящен нашей стране и нашим спортсменам. Эти самые министры с упоением и наперебой соревновались в ненависти к России. Итог: 35 стран высказались за тотальный запрет российского спорта на Олимпиаде в Париже. Это страны Евросоюза и примкнувшие к ним Великобритания, США, Канада и Япония. Reuters сообщает об итогах саммита со ссылкой на министра образования, науки и спорта Литвы.